Несмотря на то, что город наш по российским меркам невелик и живут в нем, безусловно, замечательные люди, не проходит и месяца, чтобы мы не рассказывали об очередном факте вандализма в Сосногорске. Вывернутые форсунки фонтанов, испорченные липким слайсом топиарные фигуры, сломанные качели в парке с гномами. А районная доска почета регулярно кому-то не дает покоя. Традиционно ко Дню Республики ее обновили, а сегодня ее облили черной краской. Видимо, кому-то в очередной раз показалось, что то ли люди не те удостоены права находиться на доске почета, то ли выглядят они непрезентабельно, тем самым решив внести свое дизайнерское видение объекта. Как бы то ни было, статью за хулиганство и порчу муниципального имущества никто не отменял. Муниципалитет намерен не только найти и наказать виновного, но и взыскать с него материальный ущерб. Елена Двожик и Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск. Питание детей в образовательных учреждениях обсудили на прямой линии, организованной в общественной приемной главы Республики Коми по Сосногорску. На вопросы жителей района отвечала начальник управления образования Ольга Мирошникова. Вопросы поступили как по телефону, так и посредством интернета. Родители поинтересовались, должна ли быть еда, подаваемая школьникам, теплой. Оказалось, что в соответствии с санпинами установлена определенная температура раздачи. Конечно, не обошлось и без вопросов, так или иначе касающихся пандемии. Так горожанка спросила о мерах предосторожности в столовой. В обязательном порядке должен быть составлен график питания детей, чтобы как можно меньше детей было одновременно в столовой. Естественно, этот график должен был быть доведен до детей и до вас тоже. Поэтому мы переговорим с директором, чтобы все-таки они провели такие собрания и довели до вашего сведения. И выйдем на проверку, посмотрим, как там соблюдается ли этот график или нет. По словам Ольги Мирошниковой, в учреждениях образования очень требовательно относятся к санитарной обстановке. После каждого учебного дня уборка в школах и детских садах проводится с использованием дезинфицирующих средств. Воспользовавшись случаем, родители уточнили у начальника управления образования условиями, при которых классы закрываются на карантин. На карантин могут закрыть класс в случае, если заболевших острыми респираторными заболеваниями 30% от класса, то есть значительное количество детей, либо по предписанию Роспотребнадзора. Вопросов к руководству управления образования оказалось немного. Как предположила заведующая общественной приемной главы Республики Коми по Сосногорску Екатерина Мелехина, это заслуга учреждений района, а именно их открытости в доступности получения информации. Елена Двожик, Наталья Максимова и Евгений Юрин. Вести Тимана, Сосногорск. Мы жили в Ярославле, в одном, под Ярославлем, будем говорить, в одном поселке, но рядом, по большому счету, недалеко, на разных улицах просто. И, в общем-то, познакомились мы, когда начали заниматься у одного тренера лыжными гонками. Мы с детства занимались. Галина Константиновна, наверное, лет с 10, а я позже где-то лет, наверное, с 12. В школе мы познакомились. Тренер у нас был один, тренер у нас был отличный. Научил нас жизни, научил любить жизнь, любить спорт. Поэтому мы любить семью свою. Он так до конца не были с женой, поэтому у нас почти все его воспитанники держатся за руки, как и мы, и всегда вместе. Поэтому он нас просто правильно учил. Чему мы сейчас учим детей? Любить жизнь, любить природу, любить спорт, здоровье, родителей прежде всего. Мы все об этом говорим и прививаем им, как нам когда-то и наши родители, которых мы почти не видели, потому что они постоянно раньше работали. Я говорю, что мы знаем-то друг друга, так будем говорить. Я говорю, мне, наверное, было 13, ей 10. Да. А у нас разница в 4 года. 4, правильно? Да, 4, 57, 53. Да, и ходили к одному тренеру. Галя, она с самого... зацепила, что он очень правильный был. Таких правильных людей я еще не видела. Хотя у нас и родители, и знакомые, и родственники были, но Александр Иванович, он был так увлечен спортом и жизнью, что он был слишком правильный. А так как родители мы действительно мало видели, может быть, и это. А я его зацепила, я знаю за что. За то, что я быстро бегала. Вы красивая.
Красивая была. Ну ладно, пусть будет. Поэтому... Ну да, потом уже, когда постарше-то стали, вместе стали и на соревнования ездить, и, ну, как бы чаще еще общаться. Вот. Ну и в конце концов, вот. Мы всегда были вместе, мы никогда почти не разлучались. На работу, на учебу, в садики, в ясли, на сборы, На тренировки. на тренировки, куда угодно, только вдвоем. Как кого-то нет, как будто что-то у кого-то оторвали, потому что уже, ну, уже привыкли друг к другу. Говорят, люди вот надоедают друг другу, а я не знаю, мы пока не надоели еще друг другу, хотя мы уже 45 лет живем вместе. Родился я под Ярославлем, потом мы с родителями, мне было 6 лет, переехали в Ярославль, ну и вот там жили до 1987 года, когда нас пригласили в Коми Республику, в Сосногорск, на спортобщество «Локомотив». И вот мы приехали в конце 1986 года, ну и вот по сей день. Я в самом Ярославле родилась. Попали мы с ним, конечно, в одну школу, потому что у нас в микрорайоне была одна школа, вторая была чуть подальше. Ну, сюда я приехала в 1987 году, 12 сентября, тоже в спортклуб «Локомотив». Я потому что сразу не хотела ехать, потому что я еще гонялась. А Александр Да Иванович, тебя и не отпускали. Да, Александр Иванович у нас был там главным тренером женским. Но наш тренер сказал, если хочешь, потому что у нас дальше работает тренером, то попробуй. Республика Коми большая, снег выпадает рано, вот, а у нас немножко далеко и трассы в Ярославле, хотя у нас школа очень спортивная, у нас есть олимпийские там чемпионы, но у нас немножко не делали трассы, мы ездили очень далеко. Хорошо, что вот были фанаты, поэтому мы долго гонялись с Александром Ивановичем, почему нас и вычислили, и прислали сюда, вот, и мы приехали, вот. Ну, до сих пор вот мы никак не уедем. У нас школа была очень спортивная. Школа была спортивная, но потому что это было как бы окраина Ярославля. И, ну, это и огород, и лес, и Волга. Уже как бы 3 момента, которые способствуют двигательной активности, будем так говорить. Плюс в нашей школе уже до нас, вот до наших поколений, у нас учился Валерий Иванович Тараканов, тренер сборной, чемпион мира, участник Олимпийских игр, Колчин Павел Константинович. Это вообще великий человек во всей истории Советского Союза. Ну и там еще были... Александров, это... Да. Сын нашего директора школы, мы его застали, вот того директора Александрова Александрович, да, Александр Александрович, да. Тот, у него сын был чемпион Олимпийских игр по гребле. Вот. И вот такая богатая традиция. И у нас очень хороший был преподаватель физкультуры, это Скрудин Федор Александрович. Он воевал, был ранен, и, ну, его там, наверное, уже, наверное, в 1942 году он уже был комиссовым и уже преподавал в школе физкультуру. Ну, у меня мама вот была у него ученица, Да. Хотя разница была у них маленькая, мама 27-го года, а он, Он может, 23-го, 3-4 наверное, такой, да, вот где-то он, да, потому что его комиссовали, да. Ну, вот он очень много для нас, конечно, сделал, потому что вот я, например, пошла заниматься сначала гимнастикой, выполнила первый взрослый. Это все вот шло от преподавателей физкультуры. Бегать начала, выполнила кандидата в мастера спорта по легкой атлетике. Но так как школа была лыжная, вообще у нас очень много. Ну, у нас все виды были развиты, хотя школа была деревянная. И один преподаватель. И один преподаватель. Но у нас, да, вот как-то народ у нас, потому что Волга у нас, теплоходы из окошка, лес у нас был рядом. Ну, мы такие были подвижны на самом деле. И у нас очень много было таких детей. Жизнь да. была как в деревне. Да. Поэтому, может, мы и развиты так были сильно. Потому что у нас очень многие люди, ну, двигались у нас ученики в классе. Я даже не знаю, у нас все стремились, да.
У нас почти все только кто уж со справкой идти занимались. Поэтому мы просто родились там, где надо. Ну, сначала мы жили, школа номер 88 деревянная, где сейчас пушки стоят. Да. Двухэтажная. Да, мы там 4 года прожили. Туалет, ванна, газ, все на улице. Вот, ну, приехали работать, мы как-то внимания на это не обращали. Еще мы начали, собрали детей, набрали, много был набор огромный. И начали восстанавливать лыжную трассу своими руками. Рубили, пилили, вытаскивали. Вот то, что сейчас мы катаемся, мы с детьми Да, это там очень все много сделали. Да, Она вот. была и поуже, и Ну, она была вот поменьше. здесь, вот около училища, а моста же не было, потом мост построили, потому что дорогу сделали, ее не было. И поэтому вот мы рубили эти просеки. И Надо было менять Да. конфигурацию трассы, и вот мы руками не дружбе пилили, а вот так. да, много было ног порубленных, воспаления легких у детей, потому что они нам помогали. Рубить летом раньше нельзя было, сейчас нет комаров. Раньше мошка, Да, комары, только оводы. осенью. Вот в это время мы рубили. Вот по Уже когда первому снежок снегу, падал, да, да. по первому снегу все. Ну, ничего, хоть нас и называли каких-то двух ненормальных, привезли, говорит, и они тут это. Ну, зато были еще молодые и глупые, видимо. Двойку полностью, ну, полностью, вот эту сторону полностью вырубили. Просто хотелось, уж приехали работать, так надо работать. Первые у нас воспитанники, у нас, как мы только набрали, например, у нас дети пришли еще и от других некоторых тренеров. Это 73-й, 1-й, 2-й, 4-й год. 71-й год. Да, самый старший они год. их, конечно, может, не в обиду другим тренерам, но они сейчас здесь не работают. Они их отдали Александру Ивановичу как 2-й, 3-й сорт. Но эти дети так лето оттренировались, мы их возили в Ярославль, помню, в Молдавию, как они пахали, и они обыграли этих детей, которые были сильнее их. А я набирала 75-й, 76-й год, вот у меня набор первый. У меня первый год, они выиграли республику по пионерскую правду. Тоже, ну такой народ был трудолюбивый. Ну, других занятий просто не было. Сейчас же компьютеры, а раньше же ничего не было. И секций-то не было других. Лыжи основной вид спорта был, поэтому наборы были большие, и дети трудились. Мне нравилось то, что у них столько было энтузиазма. Да, они пахали. А тем более мы еще, я приехала сюда 50 килограмм, я только закончила гоняться. Ну да. Да. Саша, он до сих пор еще все бегает везде кругом, поэтому недавно международный вот этот московский марафон только перестал ногами бегать, и детей туда возил всегда. На Европу съездил по железнодорожникам уже отсюда. Да, Уже мне было сколько? Ну, мне 40 уже было. дети видели в нас вот это вот то, что мы трудяги, видимо, то, что мы еще ненормальные. И они, глядя на нас, видимо, заражались этим. Ну, конечно, гордость. Ну, вот Юлька, например, бежала первую гонку, ну, это спринт. Я знала все, что она должна была делать, и она потом говорит: Инстина, по связи, когда вышли, я почувствовала, что вы, ну, это... Я говорю, ты поняла, где ты неправильно сделала ошибку, ты могла бы выиграть. Да, просто уже это все равно же, сердце-то болит. Это же мое, его кусочек-то нас. Сколько мы же их все равно ставили, учили, как надо пробежать, где прибавить. Ну, и она чувствовала нас всегда. Я вот на Олимпийских играх, она сразу набирала. Это приятно, когда нас сейчас не забывают. Вот с Олимпиады она, видите, медведь стоит, она на пьедестале, Да, вот да, с этим вот мишкой. это Вот этот факел, он горит, она нам тоже привезла с Олимпиады. Вот, поэтому и Юлька Иванова, у меня много тут всего. Вон медведи, она тоже мне это... Много они нам помогали, помогают. Бывает, что вещи вот девочкам раздаем, импортную не больно купишь, все равно. И кроссовки, и маечки, костюмчики, все раздаем. Ну да, Вот в этом плане они вот все умницы, конечно, они нам и лыжи бывают, и ботинки нам привозят. И в этом году, в прошлом, мы были на свадьбе у Юли Белоруковой. Вот. И первое, что она сделала, там у нас есть, как человек сам еще бегает, и он занимается еще, у него фирма теперь, он роллеры, да, делают. Вот. И он говорит: Юль, что тебе подарить? Он говорит: мне ничего не надо, подари моим тренерам роллеры.
И нам подарили 8 пар роллеров, 4 конька и 4 классики, да? И вот у нас дети уже второй сезон на этих роллерах катаются летом, да. Сразу нам машину вложили. Ну, приятно же, человек не для себя, а для нас постарался. Ну, наверное, любить друг друга. Плохие поступки все выкинуть, только хорошее в человеке видеть. Потому что каждый может где-то чего-то не так сделать, а все хорошее надо просто, чтобы видеть. И посмотреть вот в глаза друг другу, и все. И не знаю, я вот, наверное, быть дружными, помогать друг другу, чтобы как-то, не знаю. Ну, наверное, больше это зависит, конечно, от женщины, чем от мужчины, семейная эта жизнь. Где-то что-то, да, где-то промолчать. Ну, я вот не умею, но так все равно себя это контролирую. Ну, наверное, на первых порах вот всем молодым парам просто надо не то, что вот как-то вот именно помогать друг другу, не смотреть на какое-то плохое, вот я не знаю. Ну, надо, наверное, как-то уважать друг друга. Ну, как вот по моему мнению, бояться, может, даже мужа первые годы, как я чуть не на вы звала, потому что он меня старше. Это меня так в семье научили, что если человек тебя старше, ты должна его уважать. Сейчас-то я, конечно... А потом еще и тренером немножко был. Да, еще он уже у меня тренером был. Такой жесткий тренер был. Ну, столько-то лет живем, наверное. Ну да, мы уже, вот, я как раз, считаем. получается, полжизни прожил здесь. Да. Потому что я приехал в 34. Да, а сейчас 67. Как раз половину. Да. Ну и Галя еще больше получается. Ну, конечно, тут нам потом вот именно столько связано ведь, чем, как говорится, любое место тебе, например, детство, чем нам родной дом, потому что с ним связано очень много всяких событий. И у нас же здесь уже связано столько, даже уже некоторые вещи, вот, которые были в Ярославле, уже даже как-то они уходят на второй план, а здесь это все, это здесь и сейчас, и потом столько всего. И, ну, и плохие какие-то моменты были, но это как-то... Ну, стираться из памяти плохого. Ну да, а сколько, ну, даже вот дорого то, что, ну, прекрасно понимаю, что, конечно, с кем-то, ну, не получилось с ребятами, даже не в лыжном плане, не спортивном, а по жизни. Но ведь мы-то тоже не боги, и не все от нас зависит. И от семьи, и куда человек дальше пошел. Есть люди, да, которые сбились с пути. Но самое-то главное, что ну, через нас прошло, мы не считали, ну, я не знаю, наверное, уж человек 300-то прошло. Ну, Вот. больше. Больше, наверное, даже, да. Наверное, да, больше. Потому что вот сейчас у нас в журналах 50 человек. Вот, а так это самое маленькое, раньше было намного больше. Когда мы приехали, правильно Галя сказала, мы набрали каждый по 3 группы, это считайте по 15 человек, это у нас было около 100. И еще были и неучтенные, которые уже в журнал не влезали. Да. И, как правило, ну, кто-то уходил сразу, но таких мало было. Кто приходил, как правило, оставался. Теперь, вот особенно задним числом уже, понимаем, что ну, приятно, они состоялись как люди.